Початку року кримської митниці стягнуто більше 2 мільярдів коштів, що порівняно з минулим роком більше на 39%. У 2011 році було стягнуто 1,4 мільярда. Це відбулося за наступних причин. Окрім того, що в нас збільшений експорт з минулим роком на 4%, суттєво був збільшений обсяг як в вагових параметрах, так і в вартісних імпорта, дана цифра становить 15%. Дуже серйозно була робота проведена і суб'єктами зовнішньої економічної діяльності. Є позитивні результати по полученим по результатам. Якщо річ йде про уголовні діла, то на сьогоднішній день возбуджено 7 уголовних діл. по сравнению с прошлым годом в различный период было 5 уголовных дел. Это при том, что 17 января вступило в силу изменения законодательства именно так называемая декриминализация. <как> То есть на следующий день произошла декриминализация статьи 201, а именно отсутствует ответственность за уголовную ответственность за контрабанду, за товарную контрабанду. Несмотря на это, есть позитивная тенденция и есть увеличение по количеству уголовных дел. Кроме этого, если говорить основная, скажем, наша роль правоохранительного направления, это э, составление протоколов о нарушении таможенных правил. На сегодняшний день есть позитивная тенденция как и по количеству протоколов, так и по стоимости. Если увеличение по количеству протоколов речь идет от 400 до 430, то по сумме увеличения по стоимости предметов МП речь идет об увеличении суммы от 55 миллионов до 145 миллионов. То есть сумма практически в три раза. Объекты внешнеэкономической деятельности все более чаще стали пользоваться правом подать заявление на предварительное решение по классификации товара. Всегда у предпринимателя был больной вопрос, а какой же код товара будет при декларировании. Сейчас непосредственно до пересечения границы, когда товар еще находится за рубежом, предприятие имеет право обратиться в таможенный орган и предоставить соответствующий пакет документов и непосредственно уже от таможни получить заключение с кодом товара которые он будет возить. Естественно, что имея на руках свой товар, предприятие уже знает, какие виды нетарифного регулирования будут применены его товару, готовится к этому процессу таможенного оформления очень сильно убыстряется. Мы же все находимся в электронном реестре. Ты, не дай бог тебе раз ошибиться, и к тебе будет совсем другое отношение. Поэтому мы дорожим своим именем, да, а за это мы получаем не льготу, а определенное отношение. отношение к тем, кто работает в рамках закона и его не нарушает. Вот это чрезвычайно. Может. То есть я еще раз хочу это, это, все... Да, это, да, это все новым кодексом, это предусмотрено. То есть вот это взаимоуважение, понимание решения наших проблем, как раз можно и кодекс это и, и, так сказать, и решение принять.